создавалось. Кроме того, вот эта тесная связь с Соединенными Штатами Америки вела к тому, что уже просто шутили по этому поводу в разных странах о том, что египетские самолеты никогда не поднимутся, пока из Тель-Авива не позвонят и не разрешат летать самолету или нет. Это тоже является очень болезненной проблемой, которая остается до сих пор неразрешенной. И поэтому, когда полыхнуло, когда взорвалось, это во многом, как я уже говорил, было связано со своей спецификой, но оно очень быстро, но почва была подготовлена везде. Я не буду останавливаться на конкретных событиях, если вы следили за ними, то здесь все понятно. Классическое массовое поведение, описанное во всех учебниках по массовому поведению там, психологии. То есть взрыв народного возмущения, усталость, как выясняется, везде. То есть элита Туниса практически полностью и целиком категорически отказалась помогать президенту Бен Али. Он был первым. Почему? Они устали от клана, они устали от этой системы, они устали от того, что работает. Армия была нейтральной. В этих странах, а так как армия была основой режима, ну как бы является силовой, то это тут же означало, что он проиграет. В Египте Мубарак, конечно, был мастером политической игры. Он очень надеялся на то, что он сумеет переиграть, подождать чуть-чуть, чтобы вышло время. Тем более, что на Западе, об этом еще будет сказано, тем более, что он чувствовал, что время может сыграть в его пользу. Но и здесь, как оказалось, от этого устали все. Он готовил своего преемника, своего сына, который вызывал еще больше раздражения, потому что то, что называется природа на детях отдохнула, ну это несколько преувеличено, конечно, но на самом деле Гамаль Мубарак, человек, который, ну просто из-за того, что он сын своего отца, и поэтому он вызывает раздражение, а от папы уже устали. Совсем другая ситуация, об этом я тоже скажу, была в Йемене, о котором еще будет сказано. И совсем не похожая ситуация в Иордании и в Сирии. Ну, я закончу здесь. Дальше, как мы знаем, армия играет решающую роль и заявляет о своей позиции. С того момента, когда армия объявила о своей роли в Тунисе и в Египте, с этого момента ситуация стала ясна. Бен Али уехал в Саудовскую Аравию, точно так же покинул ее, точно так же, как и Мубарак потерял свою власть. Несколько иначе развивается ситуация в других странах. В Бахрейне это единственное государство Персидского залива, где произошли массовые волнения. Там ситуация следующая. Власть принадлежит небольшому числу, ну, по численности населения, естественно, небольшому. Там население меньше, чем в Крыму, то есть 780 тысяч. Так вот, там население, королевская семья и основная правящая элита — это сунниты, мусульмане-сунниты. А большая часть населения — это шииты. При этом они сами не бахрейнцы. Они приехали из Ирана и из других стран, чтобы работать там. И они постепенно, как бы, ну, прав гражданства у многих из них нет, но когда население составляет, то есть приезжие составляют примерно 44%. То есть можно себе представить какая-то масса населения, которая заявила о том, что они требуют своих прав. Но тут же, сами королевская семья, конечно, бы не удержала ситуацию под контролем, но тут же ей на помощь пришли